Приветствую вас, друзья мои! Продолжаем знакомиться с удивительным искусством цимини. Сегодня мы рассмотрим конкретную карту девушки, которая обратилась с вопросом, что у нее не так с личной жизнью, почему она не складывается. Начнем издалека. Мы часто, и мужчины, и женщины, во главу угла ставим вопрос зарабатывания денег. А девушки еще для себя определяют вторую главную цель – устроить свою личную жизнь. Теперь представим качели. Оба сиденья качели, но никак не могут быть наверху. О чем это говорит? О том, что ставьте приоритеты и добивайтесь каждую цель по отдельности. Либо личная жизнь, либо карьера. Девушка, хозяйка данной карты, трудоголик. Ее цель – заработать на квартиру, а потом уже и личную жизнь буду устраивать. В результате уже далеко за 30, и нет до сих пор ни квартиры, ни личной жизни, так как на личную жизнь времени не хватает. Друзья мои, как часто мы бежим не тем путем, идем не своей дорогой, как часто мы совершенно не знаем себя. А ответы на многие вопросы может дать цимень. Составляем карту цимень на час рождения и смотрим во дворец судьбы. Дворец судьбы показан таким значком. DP. На что обращаем внимание в этом дворце? Смотрим на дверь. Дверь, как в принципе и другие факторы в нашем дворце судьбы, подсказывает, чем заниматься по жизни, по какому пути двигаться. В нашем примере у девушки дверь – отдых. Самое важное для нее должна быть семья. Она должна быть на первом месте, но совсем не работа. Ей рекомендовано судьбой быть хорошей домохозяйкой, которая, если работает, то не ради денег, а для удовольствия и самореализации. Эта девушка обязана уделять внимание себе, ходить на фитнес, иметь ухоженный внешний вид, заботиться о своем здоровье, чтобы ее муж ею восхищался и заботился о ней. К тому же другие факторы ее дворца судьбы, а именно главный дух, который здесь находится, говорит о том, что именно в этом направлении будет поддержка высших сил. А звезда Рис указывает на недвижимость. И пойди эта девушка своим путем. У нее уже была бы давно и личная жизнь устроена, и квартира. Узнавайте себя и будьте счастливы.